Audio Jungle. Приветствую вас, друзья мои! Меня зовут Степан, и сегодня я вас еще с одним интересным камином познакомлю. Вот такое вот чудо. Зажег его минут, наверное, 20 назад. Чуть еще приоткрою. Вот. Ну, он весь еще не прогрелся, только разгорается. Да, уже пару лет мы применяем розжиг дров сверху. На самом деле так действительно удобнее. Главное правильно выложить дрова. Вот, и тогда он совсем не дымит и довольно быстро хорошо разгорается. Так, собственно, что за камин? Да, это Yotl. Но один момент с этим камином, он уже снят с производства. Вообще, к большому сожалению, его сняли с производства. Модель действительно удачная, хотя и не самая популярная она была в Беларуси, вот, но зря. Это не совсем топка, точнее топка, но топка кассета. У нее нету сверху дымосборника, вот, и, как правило, такие камины продавались, ну, позиционируются производителями как камины, которые встраиваются, ну, в открытый камин. Вот. Но по факту камин работает настолько хорошо, что он работает даже с открытой дверью. То есть это полноценная каминная топка. Я продемонстрирую. Здесь, к слову, вот поверьте на слово, полметра дымоходу не хватает. Вот, но камин все равно совершенно не дымит. Вот, видите, дымосборник отсутствует у него. Ну, дыма никакого нет. Такой скрип характерный, это он еще разогревается. Вот не могу сказать, что у открытого огня сидеть прям приятнее, чем у закрытого. Буквально пару дней назад пришли в магазин люди и задавали как раз вопрос. Мы, мол, хотим посидеть у открытого огня, и, наверное, это лучше, чем сидеть у закрытого камина. Нет, это далеко не так. Если стекло у камина чистое, то даже интереснее там различные эффекты горения огня. Вот я вам сейчас покажу, что может происходить с огнем. Вот он, видите, улетает в верхнюю часть. Может затухать. В таком режиме длительного горения работать. Пускай разгорается. Давайте немножко расскажу про сам камин. С ним мы знакомы уже очень-очень давно. Это одна из первых, наверное, из первого десятка топок йотловских, которые я когда-то начал продавать. Еще, наверное, 2009 год. Вот вчера вспоминал как раз. 2009 год этот камин оказался в этом доме. Вот, так получилось, что с хозяевами дома мы сдружились и, в общем, часто тут бываем. Ну и я вот периодически этот камин палю. Так, это я обещал решетки и не привез. Да, вот так вот. Клиентам привез.
А вот друзьям уже не привез. Но привезу. Вот сидит хозяйка, смеется. Не выгоняй. Наверное, думает, что действительно привезу. Я тебе верю. Верь, видите. Так, значит, смотрите, вообще очень такая отделка популярная и по сегодняшний день популярная. Зашивка такая современная в короб. Сделан камин из гипсокартона и фольгированной изоляции. Там вот еще надпись Les Radiantes. Это когда-то еще вот в 2000-е годы привозилась изоляция французская. Вот. Сейчас польская, даже больше, наверное, российская на рынке, но это вот еще французская была. Все вот эти разговоры по поводу там канцероген, что там пылит, дымит, отваливается, это все ерунда. Вот вам живой камин. Руки мастера растут из плеч. Ну, до сих пор работает этот человек, монтирует. То есть все нормально, не отклеилась, ни лента каминная, вон все на месте. Все хорошо. Вот, и ничем в доме не воняет. Так, значит, экспериментов очень много люди думают провести по поводу там полок различных. Вот, наверное, здесь почти все и реализовано. Единственное, что нету такого дровника высокого там от пола до потолка. Но есть вот полочки из гипсокартона такие интересные. Вот подсветка. Зеркало за этими полочками. Тут уж кто во что горазд, я за дизайн совсем не агитирую вас, но здесь мне нравится, очень уютно. Это плитка керамическая, есть различные сейчас вариации из бетона, из гипса, композитных материалов, и стоит недорого. Ну, здесь плитка. Не помню, может быть керамин даже выпускает ее. Керамин? Не керамин. Может кераммарация? Ни керамин, ни кераммарация. Ну кто-то вот удосужился сделать хорошую и, в общем-то, недорогую плитку. Вот здесь такая фуга, расшивка коричневая. Смотрится очень натурально. Так, ну вот и полочка тоже. Посмотрите. Значит, это широкоформатная плитка, керамогранит. По виду, наверное, 60 на 60. Имитация камня, сланца, наверное, даже, вот если не ошибаюсь. Ну, это если приглядываться. А так лежит плитка и лежит. Лежит красиво. И стоит недорого. То есть вся вот эта плитка обошлась, наверное, там от 30 до 60 рублей. Такой лайфхак вам. Если хотите, можете подойти в какие-нибудь дорогие салоны плитки и спросить какой-то неликвид. Потому что обычно вот такие там два куска, если остаются даже из самых каких-то дорогих коллекций, вплоть до того, что там из натурального мрамора может две плитки больших остаться. Вот, и отдадут, в общем-то, за сущие копейки. Вот можно так отделать камин. Сейчас еще издалека его немножко сниму. Так, труба здесь стоит сэндвич. Утепленный дымоход стоит уже вот много лет. В рабочем состоянии. Единственное, что вот летом все-таки кого-то надо будет снарядить и почистить этот дымоход. Так, давайте я вам расскажу немножко про топку. Расскажу, почему выбрали ее тогда и почему она, в общем-то, нравится и сейчас. Ну, во-первых, внешний вид. Он действительно необычный. Если так вот присмотреться, да. Хотя хозяйка меня вот убеждала, что она так
мощно за этой топкой ухаживала последнее время, что топка просто не могла выглядеть плохо. Вот. Ну, доля правды в этом есть, но в реальности, обратите внимание на вот это покрытие, оно называется эмаль ББЕ. Ну, ББЕ это обозначение в каталоге, то есть часть печей йотл покрывает, ну, идет вот именно в таком покрытии. То есть через 10 лет, видите, топка будет выглядеть вот настолько круто, вот как будто ее тут вчера привезли. Значит, топка является конвектором. Вообще, как и весь йотл, это такой очень мощный, серьезный отопительный прибор. А здесь конкретно где-то 30-35 квадратных метров. Проход в холл. Не буду вам тут экскурсию по дому устраивать. Вот, ну, как-то поверьте. Значит, метров 20, наверное, еще холл. Туда там лестница уходит, и, в общем-то, объем для отопления очень большой. Ну, еще пару комнат. В общем, во всем доме камин поднимает температуру на несколько градусов, но в гостиной, кухне, я не знаю, наверное, градусов на 5, когда сгорает полностью охапка дров, вот, которые приношу. Ну, жарко становится. Здесь еще теплые полы. Вот. Но очень здорово зимой, когда хозяйка приходит домой, вот знаю, что любит в мороз в сильный прийти затопить камин. Понятно, что в доме тепло, но от камина тепло идет немножко другое. Тут прям жар, он такой очень быстро согревает, и зимой такие вещи очень актуальны. Вообще, если вдруг, не дай бог, отключится отопление, то эта топка сможет в доме поддерживать, ну, не то что плюсовую температуру, здесь-то вообще комфортные для жизни условия. Вот, значит, снизу, смотрите, это вентиляционный канал, он забирает воздух холодный, вот здесь из комнаты. Там топка обрамлена вся кожухом металлическим. Вот, воздух прогревается, проходит по этому кожуху и выходит вот здесь сверху через вот эту решетку. Воздух прям, ну, чувствуется, как он отсюда идет. Здесь нет никаких вентиляторов, вся конвекция естественная. Ну и плюс дополнительная вентиляция. Вот здесь через дровник есть там под дровником отверстие, куда проходит воздух холодный. Вот, он приходит в зону камина, нагревается и выходит через эти решетки обратно на помещение. Вот здесь температура, ну, достигает там до 100 градусов. Вот. Ну, здесь редко топят камин больше 2 часов, потому что, ну, нет просто необходимости, уже становится так жарковато. Здесь натяжной потолок. Вот. Это такой частый вопрос. Можно, вообще нельзя. Вот. Ну, как-то нас особо никто не спрашивал. Вот. Сделали, ну, все, слава богу, уже тут с этим потолком камин проработал достаточно, чтобы можно сказать, что все нормально. Значит, если вы все-таки делаете примыкание натяжного потолка к камину, вот, повторю, я не даю рекомендаций натяжной потолок приводить к камину, скорее обратная ситуация. Но коль уж так случилось. Значит, обратите внимание на сечение решеток. Да. Значит, все производители в инструкциях к топкам дают рекомендации по минимальному сечению вот этих отверстий. Но так как топка сама является конвектором в кожухе, то к ней, в общем, требования по решеткам не такие суровые. Вот. Но здесь достаточно около 800 сантиметров квадратных, здесь точно есть отверстие. Вот. Ну и вам тогда нужно будет сделать не меньше, уж по крайней мере. Так, значит, это редкая топка йотла, у которой есть зольный ящик. Вот, обычно
норвежцы не используют колосниковое горение. Они и в этой топке его не используют. Вот этот рычажок, который открывает подачу воздуха снизу под колосник, он, в общем-то, нужен только для розжига. Сейчас его смело можно прикрывать, и весь воздух в топку будет попадать сверху. Вот этот рычаг отвечает за эту функцию. Весь воздух попадает вот сюда. Значит, шибера нет у этой топки. Шибер, если кто вдруг не знает, это такая поворотная задвижка, юшка. Значит, устанавливается она, как правило, на топках бюджетных. И вообще шибер характеризует топку как бюджетную. Потому что если в топке установлен шибер, то она недостаточно герметичная. Ей недостаточно регулировок штатных. Иначе говоря, вы перекрываете подачу воздуха, а топка все равно продолжает интенсивно работать. Ну и отрегулировать его, ну такую топку можно только шибером. Но это не про норвежцев, они не комплектуют свои топки шибером. То есть вот смотрите, мы закрываем верхнюю подачу воздуха, вот, и пламя становится таким, ну, довольно медленным. Сейчас мало дров, я, наверное, распалю топку сильнее, чтобы было точно видно, какая регулировка у нее. Топка, в принципе, если что, можно же стол ниже подвинуть. Вот сейчас точно будет понятно, как топка будет реагировать на регулировки. Это достаточно огня? Круто. Заметно? Фу. Алиса, стой там с ним. Мы довольно часто говорим и в магазине, и на видео, что душить каминную топку или печь в режим длительного горения, точнее так, экстремально длительного горения, когда вы полностью закрываете задвижки, можно, но это почти не имеет смысла. Очень мало огня, это даже процесс не горения, это процесс тления. И вы добиваетесь каким образом такого горения? Закрываете подачу нижнюю и закрываете подачу воздуха верхнюю. И верхняя подача дает вам обдув стекла.
И, соответственно, если топка работает в режиме тления, недостаточно в ней температура, нет подачи воздуха на стекло, то оно просто становится грязным. Вы решаете только одну задачу, вот, продолжительность горения с одной закладки дров, это, в общем-то, такая функция отопительная. Если у вас нет других источников тепла, вам, например, надо всю ночь поддерживать температуру. Но функция эта может понадобиться реально там, в сильный мороз и в очень плохо утепленном доме. Все остальное время достаточно протопить камин буквально 2 часа, поднять температуру. Вот, и более-менее нормально утепленный дом, он не должен быстро остыть. Вот. Но при номинальном режиме работы топки, зато вы получаете там, чистое стекло и очень красивый вид на дом. Еще раз скажу, что, к сожалению, эта топка снята с производства, потому что выглядит она роскошно и греет очень здорово. И вид на огонь, в общем, такая очень сбалансированная модель. Есть, естественно, преемник у нее, не помню точно, как называется модель, C21 или C22. О ней мало что сказано. На форумах можно не искать, наверное, про нее информацию. Вот, она не самая популярная, но тем не менее очень классная топка. Она еще более эффективная, там уже добавлена такая очень развитая система дожига газов, Клинберу, Йотова ее называет. Вот. И, еще очень, что примечательно, значит, при вот таком большом обзоре огня топка имеет всего, там, по-моему, 150 диаметр дымохода. То есть, если сечение канала заужено и нет возможности там, установить топку с 200 диаметром, то это очень хороший вариант. Давайте еще раз фокус этот сделаем с замиранием. Вот эта вот штука, которую вы сейчас, наверное, видите вверху, это дождь газов. Показателен вообще какой момент? Значит, многие думают, что если в топке нету на задней стенке дырочек, как говорят, дырочек у вашей топки нет, значит, у нее нет вторичного дожига газов. Это не так. Дождь газов это не дырочки, это как раз способность топки дожигать газы в верхней части топочной камеры. И вот этот ореол, вот, это и есть как раз дождь газов. То есть само устройство топки не обязательно там должно предполагать наличие каких-то дырок. Вот. Заметьте, топка спроектирована лет 20 назад, да, и 20 лет назад норвежские топки уже умели такое. Новые системы еще более совершенные, но они дают даже в режиме длительного горения просто потрясающую чистоту и стекла, и камер горения. Плюс тенденция именно Йотова в том, что они в последнее время топочные камеры внутри все делают светлыми, либо покрывают белой термостойкой эмалью чугунные пластины, либо футируют топку вермикулитом. И камера становится светлой, то есть вся сажа выбирает там и со стекла, и с внутренних стен. И у огня за счет такого дизайна камеры горения появляется еще как будто дополнительный объем. Вот, смотрится очень здорово и очень красиво.
Да, вот хозяйка зачарованная тут стоит, ей тоже очень нравится. Очень приятно. И твоя- Друзья мои, пишите, если хотите увидеть какие-то интересные топки или чтобы что-то в обзорах, там какие-то вещи я там показывал и упоминал. С удовольствием это буду делать, по мере возможности. Помимо того, что я езжу, снимаю видео, на которые часто времени не хватает, еще другими функциями занимаюсь. Но вот выдается время, возможность, и с удовольствием знакомлю вас с такими вещами. Меня по-прежнему зовут Степан, магазин Очаг. Мы, к слову, переехали в новое помещение. Приходите, там инсталляции каминов, очень много образцов красивых. Будем вас знакомить, чай пить. Всем счастливо, пока! Audio Jungle.